привет. Давайте разберем эту песню. Итак, аккорды у нас всего 4. D, M, B, F, C. Поехали. Ставим D. На первой струне будет первый лад, на второй струне третий лад, на третьей струне второй лад. В самом начале мы играем такой бой. Бьем вниз, так аккуратно, не по всем струнам, а потом уже сильно вниз. То есть низ и еще раз низ, только уже сильнее по всем струнам. Должно получиться вот так. Потом мы играем, делаем небольшую паузу и играем вверх, вниз, вверх. Вот весь год получается вот так. Итак, все аккорды. Б. На баре на первом ладу, на второй, третьей, четвертой струне, третий лад. Ф. Баре на первом ладу, на третьей струне, второй лад, на четвертой и пятой струне, третий лад. Бой везде одинаковый. На второй струне и последний С. На второй струне первый лад, на четвертой струне второй лад и на пятой струне третий лад. И начинаем заново. Так уже можно, в принципе, всю песню сыграть. Только вот когда вот эта часть играется, да? Песня слышна. Можем те же аккорды играть, как в начале, просто их два раза играть вместо одного раза. Ну, можно чуть-чуть разнообразить, перейти на барешные аккорды. То есть это будет DM, как HM на пятом ладу. То есть это будет баре на пятом ладу, на второй струне шестой лад, на третьей и четвертой струне седьмой лад. Тут мы бьем вниз, потом первую, вторую, третью, первую, вторую. Получается вот так. Так мы играем два раза. Следующий Б. Это как аккорд F. Мы двигаем на шестой лад. То есть, да, баре на шестом ладу, ну и, соответственно, тут уже... Ну, давайте скажу. Баре на шестом ладу, на третьей струне седьмой лад, на четвертой и пятой струне восьмой лад. Играем то же самое. Вниз... Первую, вторую, третью, первую, вторую. Тоже два раза. Теперь зажимаем F вот в таком виде. Это баре на третьем ладу, на первой и третьей струне пятый лад, на второй струне шестой лад. То же самое. Бьем вниз. Первую, вторую, третью, первую, вторую. Последний С, баре на третьем ладу, на второй, третьей, четвертой струне, пятый лад. Когда начинается припев, тут уже можем обычную шестерку играть, то есть вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. В целом вся песня. Всем спасибо, пишите, что еще подобрать. Всем пока!